Косточки. Не тягну моя бензинка. Более детство. Здесь запасал. Ні, у мене проблем не собі. Я просто что-то хотела взять, и не могу. Давайте сюда. Так нормально. Где купаться? Амелия, первое, что ты делаешь? Ты, надеюсь, на видео снимаешь? Нет, на телефоне.
надо filmesen. Мені прям сильно густые, там нельзя. У них были приколы, типа фильм. Много однообразных мальчиков, я не понимаю.
O, și în albastru. Voi întrebat care, ne întrebați. Dar special că ea în casă nu știe trebuie grafie engleză.
вся мощь бьет. Ну так, читай. Ага.
Ну ладно, куда что-то делать. Ну, чисто там. Ну, не знаю. Воду. Поэтому я даже не пить. Я знаю, что я должна произойти на дальше. О, ребята. Типа против замка не Хотим. Воду выпускают. Куда мы поедем? Я из какой-то фильм такой.
Ну так. Просто я Ты ж пойми, говорю, о чем мы с тобой говорим, мы же с тобой максимально чужие люди.
Существует намек на белку. Збирати красоту. Да, да, да.